Усім бажаємо доброго ранку, гарного настрою, вдалого початку нового дня, нового робочого тижня. Зустрічаємо у програмі Ранок на Алтаві у нашій затишній студії перших на цьому тижні гостей. Дорогі друзі, ми готові вже вам розкрити всі таємниці. Так сьогодні до нас завітав в гості народний артист України Герман. Юрченко, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ми раді вас вітати. Спасибі, я теж. Герман Юрович. Ми колекціонуємо по традиції, вже колекціонуємо рецепти успішних людей, як збадьоритися зранку, як налаштувати себе на позитив, як розпочинається ваш день. Розкажіть нам. А чому у вас така уверенність успішного чоловіка? От інтересно. До нас в гості приходять тільки успішні. Тільки Тільки так у нас все відбувається. Спасибо большое. Еще раз вопрос, я как-то на это обратил внимание. Э, про те, как вы ранку, как вы настроитесь на позитив? Ну, у меня есть тот стимул, который каждый день заводит. Это в 6 утра мне надо погулять с собакой. У нас Шпиц Вольф, это такая собака очень интересная. То она медвежонок, то она енот, то она значит, волчонок. Все люди, когда ходят, они удивляются, что такой собаки нет. К сожалению, она только любит Боевать дома, поэтому я не могу С ней покайфовать, знаете По Каштановой аллее, для того, чтобы И маленькие, и взрослые радовались Она сразу же бежит Но это наше счастье, что у нас вот в доме Есть такая собака, она как кошка Очень добрая И, э, хоть несмотря на размеры Во всяком случае, это дает То настроение, потому что побегаешь Выйдешь, э, лапки помоешь И так далее И уже настраиваешься на очень добрый хороший день поэтому я рекомендую тот кто в депрессии обязательно надо взять или кошечку или собачку для того чтобы можно было бы сберечь свои положительные эмоции Чудово, ви навіть коли розповідаєте, вже хочеться. Тобто хочуть, то, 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 ви то, вже то, візьмете, так? Так, увагу, я вже дуже хочу собі песик. Песик – це справжній друг. -аб Абсолютно вірно. Ну, я кішечку, це подружка. <рес> <рес> Добре, приємно, що ми так розпочинаємо наше спілкування. І взагалі ранок із позитиву, дійсно, так і має бути. Ну, а Германа Юрійовича ми запросили не просто так, тому що сьогодні, 6 липня, в музичному училищі імені лисенка пройде чудовий мистецький захід, про який ви нам розкажете. Ну, я был уже у вас немножко раньше, я видел, что вы говорили о шестом числе и вспоминали исторические нападения. И вот я думаю, что это тоже останется очень большим событием в культурной жизни нашего города. Дело в том, что к нам приезжает любимица Полтавы, это Анечка Федорова, которую мы знаем, когда она приезжала еще талантливой девочкой и уже выступала, покоряла нас. И мы следили за ее развитием, потому что практически каждый год она приезжала сюда с концертами. Мы дружим с семьей Федоров, у него папа и мама музыканты, очень известные, и она всегда стремилась приехать в Полтаву. Ну а сейчас она выступает в Париже, в Лондоне, в Японии, в Америке и так далее, живет она в Англии, училась уже в последнее время в Италии, так что вы сами понимаете, лауреат многих международных конкурсов, сами понимаете, что она уже конечно, в ранге очень таких престижных исполнителей. Какие инструменты? <къех> Фортепиано. Фортепиано, конечно, фортепиано. Ну и вот она должна там кое-что оформить с визами на несколько дней в Киеве. И папа ее, когда был на последнем концерте, сказал, германович а Анечка звонила и говорит, ну, я бы хотела использовать возможность и приехать в Полтаву. Ну, о чем разговор? Обязательно. И вот они сегодня уже, я думаю, выехали из города Киева. Но чем этот интересный концерт, что в последнее время она выступает не только как солистка, с лучшими симфоническими оркестрами, но и с интересными исполнителями в камерных концертах. Uh -huh. И вот она познакомилась, познакомилась с американским контрабасистом, бас-гитаристом, с которым она выступает. А этот молодой человек очень любит путешествовать. Я так прочел уже в интернете, что его любимое занятия – это велосипед, яхта, понимаете? И он все время носится по миру. Так. И вот он никогда не был в Украине и решил вместе с ней приехать сюда и посмотреть Украину и выступит в нашем концерте. Так что это очень подкупает. Но более того, я афишу организовал, что они вдвоем будут. А семья вся приезжает. И у нас возникло желание, чтобы все выступили. И папа, и мама, и она, и сам Николас Шварц. И таким образом, они, конечно, будет очень много сюрпризов, поэтому я думаю, что этот концерт будет достойный. И мы даже приняли решение, чтобы это сделать как единый в одном, в одном отделении, в большом, для того, чтобы нигде не было такого перерыва, не на Стройки, а чтобы это было как единое целое от любящих сердец, от музыки композиторов, от любящих сердец-исполнителей, к любящим сердцам слушателей. Вот такое у нас сегодня будет событие. За а что вы так переглянулись? За интро, О, вы, вы захотели даже побывать? Правильно. Звучай. Ну вот это моя задача, чтобы как можно больше людей могло побывать на этом концерте. Велика сила мистецтва, мистецтво музыки, оно надзвичайно потужное. Чему самый в таком формате вы решили? Ну это наш формат. Это тот формат, который после того, как ну я собственно 33 года проработал директором филармонии, поэтому все концерты, которые проходили у нас, а тогда попробуйте кто-то левый концерт сделать, ну что вы, только через филармонию. Поэтому все исполнители и филармонического, и эстрадного плана ехали в Полтаву. Можете представить, 2500 концертов в год надо было проводить. Посчитайте так немножко, это 9-10 концертов в день. Правильно? У нас 14 машин было. Так что вот передвигались по всей области и, конечно, по всему Советскому Союзу и за рубежом. Так что была очень большая нагрузка, и тогда выработалась практика. Основное внимание уделить филармоническому жанру, потому что это основная, собственно, цель музыки, филармония, в переводе «люблю гармонию». Так, для того, чтобы восписывать средствами музыки нравственные устои человека. Вот такое вот и до сегодняшнего дня эти концертами я занимаюсь не эстрадными, а именно классическими концертами для того, чтобы вот эту миссию выполнять и на сегодняшний день. А какие сейчас навантажения? Я имею на увазе, что раньше было 2500 концертов, а сейчас ну, как? Вы... Ну, не вы, я уже не директор филармонии. Ну, да. в, творчеству, но, творчеству но, в не житию, не А в творчестве, в моем, так, потому так, что так, я вашим, сам играю, но ну, это порядка, если с уроками доброты, которые мы проходим, проводим в школах, это до, в год до 120-150 до концертов. Это вот же на самом деле я бы так Нет, но ну, мы понимаем, что все же дети – это будущее Украины, мы часто об этом говорим. Только нужно заботиться об этом. И вот с помощью уроков доброты, где выступают и молодые исполнители, и мы играем, и поем, и мы стараемся вот так вот их готовить к будущему. Чтобы какой бы они профессии не избрали, а музыка останется в их сердцах. Правильно я говорю? Дуже правда. Правда, что вы и рано все из нас распочинаете, это тоже дуже Сегодня мы сходим обовязково на концерт. Звучайно. 6 липня 18.00. 18.30. 18.30. 18.30, да. Но нехай приходят на 18 а да. бы чтобы, чтобы успеть так. взять, нет, не занять, там ряд местей, чтобы успеть взять билет. Вот, вот, вот это вот правильно. Так, так. Ось чему да. мы и прийти на концерт. Чем и что планируете порадовать полтавцев и коли? Ну дайте отдохнуть. Вы сейчас только спросили, сколько в год концертов. Вот как раз я даже не думал, что это будет концерт официально. У нас заканчивался концертом. Папы Федоровой Борисом Григорьевичем, <красуп> вы помните, ливень был. Вот в этот ливень он выступил. И, несмотря на ливень, был полный зал. Вот это был заключительный концерт нашего сезона. Ну а тогда родилась идея, чтобы 6 июля еще подарить Полтаве вот такой вот концерт. Так что моя задача ему, конечно, раскрыть Полтаву, показать, чтобы он это все увидел э -э -э своими уже глазами. Чудово, що бажаємо вам творчих успіхів і відпочити вчасно і, звичайно, ж плідно працювати, щоб усе ну, в гармонії було. Да, ну е та э, тот який, звісно, сочетається з великою, безусловно, нагрузкою по організації концертів. А может вы были какие-то курьезные, интересные или веселые выпадки в процессе организации так, концерта. Ну вы знаете, это, вы это, это всегда без этого же не может быть. Дело в том, что артисты приезжают всегда утром для того, чтобы или ночью, для того, чтобы вечером он так успокоиться, вечером отдать свои силы. Ну, какие могут быть? Ну, знаете, я... Мне всегда говорят, Герман, что вы напишите книгу, потому что все, я говорю, выдающиеся исполнители прошли через наши руки, и с каждым, конечно, что-то было. Вы любого назовите, и с кем-то было связаны какие-то интересные факты. Но, ну, кого взять? Ну, для всех знакомая Софья Михайловна Ротарова. Да? было время, было время, это интересно даже для вас, молодых, было время, когда она, когда она выступала за 27 рублей за двухчасовый концерт. Можете представить? 20 и никаких конвертов, извините. Вот все по закону. 27 рублей по перечислению в организацию, и она там уже получала свои деньги. Так вот, она давала только один концерт один концерт в день. Никаких фонограмм не было, вся живая музыка. Она живым голосом пела. Но между, между концертами обязательно должен быть день перерыва. Вот она в Полтаве выступила и на следующий день уже в Днепропетровске. Но один день она должна отдохнуть. А у меня был очень интересный зам зам филармонии, mm -hmm. которого знала вся страна, все исполнители. Это Константин Петрович Котлик. Это легенда, конечно. Я всегда говорю, сила директора в его заме. Вот когда есть такой зам, ну, так легко работать. А я ж пришел юный, ну, можете представить, 25 лет, пришел ну, фактически директором филармонии. А он уже в летах. И он меня учил, учил, как нужно организовывать концерты. И когда у нас в плане была Сонечка Ротару, он, конечно, знал, в городском Доме культуры, где в Полтаве должен быть концерт, там 600 тогда было мест. А в Кременчузском дворце тысячи, а концерта это в Кременчуге не было, он делает на следующий день концерт в Кременчуге. А ей не говорит, и мне не говорит. Только я знал, что будет концерт Аншлаг полнейший. Тогда один концерт Сонечки Ротару ну, давал нам возможность взять 25 человек в иселке, Тогда был такой калькиф, И отправить его в Узбекистан, Таджикистан на весь месяц. Вот такое было. Что ж вы думаете, Герман Юрьевич, мы должны ее встретить достойно. Он говорит, поехали с нами. И вот, значит, ночью приезжает поезд, Толя Евдокименко, и ее муж приезжает, он их знал хорошо шикарный букет организовал, конечно. Это вам сейчас, конечно, думаете, что и тогда было с цветами очень легко. Тогда попробуйте такой букет роз красных. Знал даже ее вкус, что ей, она, ей нравится красная роза. Мы их встречаем, везем в гостиницу. Я, конечно, молчу, неопытный, только слушаю, как они разговаривают. Приезжаем в гостиницу. И тогда, когда он уходит из гостиницы, он говорит, Софья Михайловна, у нас большая неприятность. Что такое Константин Петрович? Вы знаете, вот э, вы же познакомились с Герман Юрьевичем, это молодой директор. Он, у меня не было в тот момент, я ничего не подозреваю. Я только стою, краснею и стою, слушаю. Так? Вы знаете, ему позвонили из Кременчуга первый секретарь горкома партии, и говорит, скажите, а можно организовать вот на следующий день после Полтавы концерт в Кременчуге? Ну, конечно, он неопытный. Он сказал, можно. И вы знаете, аншлаг и организовали концерт, а она стоит, слушает. Вы знаете, Софья Михайловна, вы сами понимаете, что вы не даете на следующий день концерт. Но жалко все же. Герман Юрьевич только что приступил к работе, и вы понимаете, что э, с ним будет, когда, значит, узнает, что вы не поедете в Кременчук. Знаете, это пауза была. Она еще раз посмотрела на меня. Хорошо, Константин Петрович. И я выступлю в Кремниче. И когда можно... Я говорю, концерт, что вы сделали? Герман Ильич, а вот теперь вы можете заказывать хоть золотую рекламу на ваши фестивали, на приезд артистов классики и так далее. Вот это, понимаете, профессионал, профессионализм в организации концерта. Здесь и юмор, здесь и серьезность, здесь и умение, и умение, и учеба как нужно относиться к артистам и как нужно готовить в случае всего к тому, чтобы они выступили еще и дополнительно. И только и розом, и мудрость, и хитрость, и действительно. Все и абсолютно. Класс. Просто супер. Дякуем вам. Это было Спасибо за приемную разговор. Не. Ми хочемо приходити на ваші мистецькі заходи. Обов'язково будемо вас запрошувати ще. Спасибі, спасибі. Да, будемо злюбки чекати. Вас тут і послухаємо ще цікаві історії. Я думаю, у вас дуже багато. Чекаємо на книжку. Є, є, є. А, отак. От <laughs> ну <laughs> так. <laughs> так тільки одна історія. Yeah. Просто я думаю, що всі разом з нами наші глядачі зрозуміли, що книжку пора видавати. <laughs> так. Ну спасибо, подумаємо, добре. Так, Спасибо, сков... на все Чекаем вас. Спасибо, и в Спасибо вам. Так, у нас был в гостях народный артист Украины Герман Юрченко.